Спрашивают вас, кто определяет состав докторов в спорной Украине и кто лично вас пригласил. Ну, вы же говорили, да. что, Юрь, что Юрий Калитинцев. А кто определяет? Тренер, да, тоже? Тренер, тренер утверждает состав. Uh -huh. А там есть кто-то предлагает или как-то происходит? Ну, я, если честно, я даже не знаю, кто там предлагает, но я думаю, окончательное решение за, за тренером. Национальная сборной, кого он бы хотел видеть в качестве врачей национальной сборной. Угу. Спрашивают, у кого учились, вы есть ли у вас какой-то вот идеал в врачебной практике? Ну, непосредственно своими учителями. Я считаю и таких метров спортивной медицины, спортивного футбола это и Малюта Владимир и покойный Берковский угу. Виктор Иванович. Они очень много. Работали в спорте, очень больш... когда они работали врачами, команда достигала очень больших результатов. Это показатели, они всегда являются для меня примером медицинской деятельности. То есть вы уже так издалека очень давно следите, да, за динамикой? Да, конечно. Болеете со скольки лет за «Киевлян»? Или вы, может, не за «Киевлян» болели в детстве? Нет, конечно, за «Киевлян». Тогда эта команда номер один была на Украине и в Советском Союзе. А так как я украинец, и, конечно, болел за «Динамо». Uh -huh. а, так, все-таки спрашивают вас, почему одни игроки ломаются довольно-таки часто. Вот у нас Тарас Нахалик или Олег Гусев был, был не такой период, когда только он выходил. Милыш Нинкович, кстати, тоже в чем-то. А другие... Вы понимаете, это все-таки, я считаю, что есть предрасположенность определенная. Это генетическое, насколько генетическое, насколько наши родители заложили нам фундаментально здоровье. Угу. Кто-то действительно может проиграть всю, всю свою карьеру и получить максимальное это ушиб колена или еще что-то. А другие футболисты получают очень серьезные травмы. Все-таки это генетическая предрасположенность к травматизму. Ну, есть у нас вот если можете назвать вот именно Динамо, кто же предрасположен к травматизму больше всех? Ну, э, Динамо предрасп... предрасположен к травматизму. Я даже не могу так сказать, потому что э, ну, некоторые ребята больше получают, некоторые меньше, э, меньше травмы. И так выделить, которые постоянно травмируются. Э, такое сложилось впечатление, что в последнее время Нинкович у нас просто не уходит ну, милаш... не... Не из лазарета. Да, но он... к, к сожалению, да, получает несколько травм подряд. И ему, конечно, сейчас тяжело, и надо поддержать его в данной ситуации, чтобы он быстрее вышел на поле. Uh -huh. Так. А... Хотели бы работать в другом клубе, спрашивают вас. Конечно, конечно, нет, потому что Динамо это, это вторая семья. прирастаю действительно корнями в этот футбол. И ну, второй клуб, это как болеть за второй клуб. Невозможно, есть один клуб. И... Ну а если бы сейчас Ренат Леонидович Ахметов предложил постнословные деньги и сказал, а Нет, все равно вы понимаете, суть не в деньгах. На первом месте, конечно, стоит, чтобы это тебе нравилось, во-первых, и команда, и работа. А потом уже и, соответственно, какие-то материальные вознаграждения, Вы... мотивация материальная, я имею в виду. Вы довольны своей работой? Да, конечно, конечно, очень нравится и такая работа, которая ты видишь постоянно рост в футболе, в своей карьере рост, очень большие, я имею в виду границы в плане медицины, потому что это разнообразные направления. Здесь находится и травматология и функциональная диагностика и фармакология, то есть это не узкая какая-то специализация и это очень привлекает uh -huh. в работе. А вот, а, сейчас очень популярны всякие инновации. Есть ли у нас какие-то тоже вот, динамо водятся какие-то новинки техники, которые медицины да, конечно, это постоянно должно быть в клубе европейского уровня, должны постоянно идти ногу со временем. Это и физиотерапевтические аппараты должны быть соответствовать, соответствовать данному уровню, и восстановительные методики, и методики в тренажерном зале. Это все постоянно обновляется. А кто следит за этим, что вот... Составляет списки, что нам нужно то-то, то-то, то-то или какие-то обновления. Это, это врачи смотрят и мы общаемся с другими врачами, отслеживаем, какие аппараты, какие методики на данный момент действительно приносят пользу, действительно приносят результаты в реабилитации. На каких аппаратах лучше работать в тренажерном зале нашим методистам и потом внедряем у нас. Внедряете это все наверняка проходит через президента. Какие конечно, ваши отношения с Игорем Михайловичем Суркисом и как вы часто вот видите, обсуждаете такие вот вопросы медицинские? Дело в том, что, понимаете, эти все инновации, новые методики требуют колоссальных затрат. И Игорь Михайлович нам, конечно, в этом плане помогает и выделяет деньги как на фармакологию, на самые последние. Такие э, методики также на физиотерапевтические аппараты. Ну, вот, в последнее время был закуплен очень хороший комплекс бетейловской аппаратуры. Это, э, это функциональная, э, э, это реабилитационная аппаратура угу. физиотерапевтическая. Также в плане диагностики футболистов э, тоже есть у нас новые аппараты. Так что без президента нам... Никак. Его финансовая поддержка никак, конечно. А кстати, вот какая какая финансовая, в общем, доля в бюджете клуба все-таки рассчитана на медицину? Ну, это а не ко раз... мне вопрос, это к экономистам нашим вопросу. Ну, ну все-таки вы же наверняка знаете, что препараты, все эти аппараты да, да. дорогие. Да? да, конечно, очень дорогие. Очень дорогие хорошие аппараты, и сами препараты фармакологические довольно дорогие. Угу. Прошу, вот доводилось ли вам когда-либо лечить не игрока, а вот тренера или судью, какая-нибудь такая критическая ситуация на поле была когда-то? Да, в последнее время это было как раз игрой в э, э, Белоруссию с БТС командой. На морозе судили нас замерз? итальянцы, да, и итальян боковой судья замерз, набегался, в него дыхательная недостаточность была. И вот мы ему оказывали помощь. Угу. А вообще часто у вас случаются здесь такие критические? Какая была, например, самая такая страшная травма, как он, вот привод чтобы так больше не повторилось? Ну, самая травма последняя, очень серьезная была это Саши Романчука, игра со сталью Алчевск, когда ему ударили при, подъемом, угу. и э, у него было повреждение двух костей, малой и больше берцовой, берцовой кости, перелом с гематомой посттравматический шок, ну очень тяжелый болевой шок, очень тяжелое состояние. Он сознание был все, но это, это одно из критических состояний было. А, а вот, кстати, да, э, на каких позициях, вот, Саша, да, защитник все-таки, и говорят, что нападающие там более травм, повреждают э, Да, и, если э, есть, чаще. Есть, стати есть статистика, что нападающие, процент травм на поле mm -hmm. у нападающего 70%. Нападающие ребята, э, нападающие и средняя линия получают около 70% травм. Mm -hmm. Дальше идут э, перераспределения по 20 процентов это защитники и 10 процентов вратари. Вот такая статистика по а у нас все-таки со Стасом-то Богушем? Раз вы говорите, вратари не так часто ломаются, а у нас все-таки... Стас Богуш сейчас уже работает в общей группе. Он работает уже не по, индивидуальной программе, не по индивидуальной программе и готовится к сборам. Юрий Павлович его возьмет, как вы ну, я не знаю, как Юрий Павлович посчитает, насколько его функциональное состояние будет. Насколько он функционально будет готов. И это решение Юрий Павлович по его сбору. Так сколько за столько лет не надоело ли вам футбол, спрашивает, может быть, куда-нибудь в другой вид спорта перейти? Нет, футбол очень интересный вид спорта и в плане медицины, и в плане травматизма на футбол где-то. От всех транспортивных футбол занимает около 60% процентов травматизма. Угу. Ясно, И, ну, профессионально интересно. Да, здесь очень интересно. А профессиональные <связываю> книги читаете медицинскую литературу какую-то? Ну, естественно, медицинская литература чаще больше времени уделяешь медицинской литературе, журналам, чем художественной литературе. А все-таки последнюю художественную книгу какую-то ну, прочитали? Очень. <связываю> исторически нравятся книги, особенно проблемам. Книга о Великой Отечественной войне, период Великой Отечественной войны. И сейчас есть все необходимые средства, чтобы найти суть основную проблему, которая тогда возникла. Разобраться в этой проблеме очень много информации. Mm -hmm. И очень интересное. А что, что делаете? Вот ребята говорят, что во время перелетов, во время всяких переездов. Кто читает, кто кино смотрит, вы что делаете? Читаю. Да, больше нравится все-таки Так, Говорят, Семин постоянно жвачку жует, как Фергюсон. Это какая-то специальная жевательная резинка или обычная из магазина? Может, вы какие-то антиникотиновые жвачки им тренировали? Нет, я думаю, обычную жвачку жует. Угу. И вот э, все-таки спрашивают, вы вникаете вот в рацион, да, в диеты футболистов? И есть ли у вас какие-то тоже требования к тому, чтобы чтобы они что они кушали, что они не кушали, соответственно какой-то режим? Конечно, рацион футболиста, особенно когда они находятся на базе, на базе в период сбора, это очень важно угу. и важно в рационе и в колораже, какую пищу они принимают, ребята, это очень важный момент действительно доктора отслеживают эту ситуацию и смотрим рекомендуем на какой период что именно лучше кушать ребятам угу. есть специальная диета которая перед игрой ребята кушают конечно да. это мы все контролируем смотрим есть пожелания у ребят витаминки в таблеточках они кушают Это все время интересует. допинг там все время берут вот а они кушают какие-то дополнительные витамины конечно, или какие-то... Конечно, есть у каждого своя фарма-программа футболиста, и они кушают витамины. Угу. И обязательно сейчас в большом спорте без этого никуда. Это не только витамины, это адаптированные аминокислоты, соли, угу. которые восполняют баланс футболистов после тренировки, после игры. Но это не какие-нибудь там такие препараты для наращивания мышц, такого у нас ну, ничего нет. Это, это для футболистов. Ну, для футболистов а вдруг? Они, они все очень так выделены мышцы, у них очень действительно они накачанные, рельефные ребята. Так что наращивать мышцы нет смысла в этом. Uh -huh, ясно. А, по поводу Андрея Шевченко, вот мы видели на тренировке, да, что Венченко колени растягивает ему спину. На самом деле, насколько там серьезная эта травма, он очень, очень часто летает в Мюнхен. А, насколько вот все интересно, вот насколько с такой травмой он еще может долго играть? Ну, эта травма действительно заслуживает внимания, потому что это травма он раньше летал в Германию в Мюнхен его консультировал доктор Мюллер, это доктор национальной сборной Германии по футболу. Мы вместе с Андреем летали, консультировались, у него смотрели, и Андрей лечился. Сейчас мы нашли, все-таки продолжаем ему периодическое лечение, он проходит здесь у нас в Киеве. Так что мы подобрали все необходимые средства и методики, которые позволяют Андрею дальше продолжать выступление. То есть в Мюнхен ему уже летать как бы не... Ну, все, в последнее все... время он не летает. Ага, ясно. Травма Артема Милевского, он все-таки до сих пор играет mm. в повязке. Что там, действительно, тоже еще не, не все хорошо? Да, С травмой все нормально, у но эта профилактическая повязка будет оставаться. Оставаться еще на несколько игр. Мы планируем, эта повязка предотвращает от прямого удара вместо перелома его. Но со временем. Он, конечно, уже, я думаю, что на сборы он уже поедет без повязки, будет тренироваться в новом сезоне. Но есть такое ощущение, да, что все-таки Артем немножко пережет руку и боится ну, там падать да, на нее. Но это а всегда да. остается после тех, таких травм. Угу.